Дмитров Павел, я из Заволжья, из Крыма, вот. и здесь сегодня рассказывал о проекте УкрЯма, проект, который позволяет бороться с бездорожьем. Впечатления хорошие, нужные люди, нужное место. Особо пообщаться еще не было возможности, потому что очень много докладчиков, и процесс идет непрерывно, поэтому кого-то как-то выдергивать и вклиниваться пока не резонно, но я думаю, что еще впереди много времени и будет с кем пообщаться. Конечно, есть люди, которые готовы помочь и которые сами вызываются, есть, которые откликаются на помощь, есть те люди, которых попросишь, и они помогают. То есть, есть разные категории активные, такие среднепассивные и пассивные. Но, как правило, никто не отказывает. Самый большой ограничитель в этом плане – это время потому что люди им сейчас очень дорожат. У нас есть несколько проектов по похожей тематике, и, скажем, Украина уже такой полноценный самостоятельный проект, который существует уже год, и там сформировался такой, скажем, костяк людей, которые постоянно поддерживают борьбу с бездорожьем. Вот. А я переключаюсь на другие проекты, которые пытаюсь тоже точно так же скажем, поставить на ноги, чтобы они существовали уже без моего непосредственного участия. Ну, я думаю, что несколько интересных проектов мы успеем в конце года запустить, немножко дополнить функционал Украины, он будет полностью обновлен, дизайн будет новый, и функции полезные добавятся. Я думаю, что что-то да получится.